Значит, итак, думаю, наш мастер сегодня зашел. 혹시 마스터님 들어오셨어요? 저희 중미 스타 마스터님 들어오셨어요? 왜 네, 들어오셨어요? 들어왔습니다. 네, 안녕하세요. 이제부터 네, 시작해 보겠습니까? 네, 괜찮습니다. 네, 감사합니다. Итак, мы начинаем наш Zoom-семинар. 안녕하십니까. 애터미의 스타, 최정미의 스타마스터입니다. Здравствуйте, 반갑습니다. приветствую всех. Я звезда Томми, Стармастер, Чой Джунгми. 음, 제가 우리 애터미 글로벌 탄탄탄 유튜브를 여기 들어오기 전에 한 5편 정도는 봤는데요. Прежде чем сегодня выступить перед вами, я посмотрела где-то 5 видео с ваших глобальных семинаров. 제가 보면서 제가 비전을 받았습니다. И когда я смотрела эти видео через YouTube, наоборот, я получила видение. 음, 저는, 제가, 강의를 시작하기 전에 제 소개를 간단히 하겠습니다. Перед тем, как я начну свою лекцию, немного расскажу о себе. 음, 애터미 사업을 하기 전에 저는 교사로 있었습니다. До того, как я начала вести бизнес Атоми, я была учителем. 학교에서 학생들이 오면 잘 가르치는 그런 교사가 아니라, 집마다 방문하면서 아이들을 가르치는 교사였습니다. Я не была тем учителем, который преподает детям в школе, но была тем учителем, который посещает детей в школе и их обучает, посещает детей дома. 열심히 아이들을 가르치고 일을 즐겁게 하고 있던 어느 날, 계단에서 넘어지면서 다리를 다치는 사고가 있었어요. И мне нравилась моя работа, нравилось преподавать, но как-то я упала с лестницы и повредила ногу. 음, 그때 저는 애터미 소비자였고, 애터미 사업에는 그닥 관심이 없을 때였습니다. На тот момент я была лишь потребителем Атоми, бизнес меня не интересовал. 음, 그런데, 병원에 있으면서, 제 수입이, 더 이상 수업을 못하는 그 상황에서 수입이 안 들어오는 그때, 제가 그때서야 일을 하지 않아도 돈이 들어올 수 있는 그 환경이 저에게 없구나를 느꼈어요. И тогда, после того, как я повредила ногу, я легла в больницу, и, соответственно, я не могла преподавать. И мой доход прекратился. Тогда я поняла, что, оказывается, у меня нет той системы, которая позволит мне зарабатывать, даже когда я не работаю. 그 소비자로 있을 때 애터미 제품을 구매하기 위해서 만났던 두 분의 지금의 스폰서가 있는데, 그때 그 두 분께서 저한테, 말씀해 주셨을 때 했던 얘기가 그 병원에서 떠오르더라고요. И на тот момент, когда я была только потребителем, были два человека, на данный момент они являются моими спонсорами, и тогда в больнице они мне сказали: 다름이 아니라, 소비만으로도 연금성 소득을 만들 수 있는 비즈니스라는 이야기가 그 병원에서 떠올랐어요. И тогда в больнице я вспомнила их слова о том, что они рассказывали, что просто потреблением можно зарабатывать, можно вести бизнес. 그때부터 저는 핸드폰을 열고 애터미가 무엇인지, 진짜 애터미에는 무슨 제품이 있을까 해서 핸드폰을 들고 애터미를 검색하기 시작했습니다. Я взяла телефон и начала искать информацию об Атоме. Что это за компания, что там за продукция. 음, 그때 당시 저는, 애터미에 대한 비전을 누구한테 들은 것도 아니고, 그냥 그저 소비자로 있다가 애터미 제품을 써보고 효과를 봐서, 전 두피 샴푸, 저희 애터미 한방 샴푸로 애터미 소비자로 있었거든요.
И на тот момент я увидела видение бизнеса не потому, что мне об этом кто-то рассказал. Я использовала продукт, и мне очень нравился результат. На тот момент я пользовалась шампунем Herbal. 네, 제 지금 머리카락의 길이가 한 달 정도 기른 머리카락이에요. 그러니까 제 머리는 엄청 짧은 머리였는데, 제가 소비자로 있게 된 계기가, 이 미용실을 갔는데 탈모 때문에 커트를 더 짧게 할 수 없다는 얘기를 듣고, 친구한테 고민을 털어놨더니 제 친구가 보내준 샴푸가 애터미 한방 샴푸였던 거예요. И сейчас моя длина волос, она выросла за месяц. То есть тогда у меня были очень короткие волосы, и сходив в салон красоты к парикмахеру, она мне сказала, что еще короче постричь нельзя из-за облысения. Я тогда была очень шокирована, рассказала о своей проблеме подруге, и она мне отправила Atomy шампунь Herbal. 그래서 저는 애터미 소비자로서 한방 샴푸랑 지금의 생모단수만 있는 줄 알았지 그 외의 제품에는 아예 관심이 없었을 때였습니다. И тогда я использовала только шампунь Herbal и Секо Тансу. Я не знала, что есть какие-то другие продукты. 그때 사고가 나서 다리를 다치고 이제 병원에서 애터미에 대해서 검색을 해보니까 칫솔도 있고요, 화장품도 있고요, 여러 가지 제품이 다 있더라고요. И тогда, лежа в больнице, я после того, как я нашла, что это за продукция, я узнала, что есть не только шампунь, но есть еще и также зубная паста, косметика и многое другое. 네, 저는 관심을 갖기 시작했고, 이 사업이 애터미에서, 소비하는 것만으로도 소득이 된다고 했는데, 진짜, 어, 가능한 일일까? 내가 이거를 알아보려면 어떻게 해야 되지? 궁금해서 그 자리에서 바로, 어, 검색어 하나를 더 칩니다. 애터미 교육센터. 이렇게요. Я заинтересовалась и задалась вопросом, если говорят, что в Атоме можно зарабатывать потреблением, действительно ли это работает? И тогда я набрала в поисковике образовательный центр Атоме. 그래서 저는, 퇴원을 하고, 목발을 짚고, 교육센터를 찾아갑니다. И тогда, после того, как я выпилась из больницы, я отправилась в образовательный центр. 음, 여러분들도 지금, 교육센터에 다니시겠지만, 그때 저는, 교육센터에 가서, 이 회사에서 지금 교육하려고 하는 게, 혹시 물건을 사게 강매를 하는 일인지, 아니면 진짜 제대로 교육하는지 궁금했는데요. 처음 갔었을 때 저의, 교육을 받았을 때의 내용은, 되게 참신했습니다. И вы также, у вас есть свои центры, которые вы посещаете. И на тот момент, почему я отправилась в образовательный центр, я хотела проверить, для себя узнать, чему будут там обучать. Будут обучать просто продавать подешевле или действительно чему-то научат. И тогда, после первого объяснения бизнеса, для меня это было в новинку. 오늘 오늘 이번 달부터 당장 200만 원을 벌고 싶으신 분들은 가라는 거예요. Они в центре сказали, что если вы хотите с сегодняшнего дня начать зарабатывать $2000 в месяц, то уходите. 그 교육 내용을 듣고 믿음이 갔고, Я, услышав обучение, доверилась 더 알아보고 싶어서 매주 교육하는 날에는 가기 시작했습니다. и решила попробовать. И так каждую неделю я посещала центр для того, чтобы все изучать. 음, 세 번쯤 갔을 때 저희 스폰서라면서 저희 스폰서님, 지금의 스폰서님이 와 계시더라고요. И на третью неделю, на третий раз я отправилась в центр, и там был человек, который представился спонсором. И сейчас, конечно, является моим спонсором.
여기 계신 분들은 어떤 스폰서님한테 안내를 받았을지 모르겠지만, 저는 제가 먼저 교육장에 가서 나중에 스폰서님을 본 케이스예요. Возможно, вас в Атоме пригласил спонсор, но у меня было немного по-другому. Я сама нашла образовательный центр, заинтересовалась, после этого только познакомилась со своим спонсором. 그러니까 저는, 어, 스폰서의, 권유나 스폰서의 안내를 받고 애터미 사업을 하기 시작한 사람이 아니라, 제품을 전달을 받고 제가 교육장을 가면서 스폰서가 누군지 알게 된 그런 거꾸로 된 케이스죠. Поэтому у меня немножечко вышло наоборот. Я не пришла по рекомендации спонсора, а получила сначала продукт, нашла об этом продукцию, сама пришла в образовательный центр и только потом познакомилась. 하지만 그때 당시 저희 스폰서는 저에게 세미나 안내를 하지 않은 상태였습니다. И тогда еще спонсор не говорил мне о семинаре. 음, 제가 부업으로 한 1년 정도 진행을 하고 있을 때 있었는데요. 수입이 더 이상 늘어나지 않는 걸 보면서 저는 이제, 애터미는 나랑 맞지 않나 보다 해서 그만두려고 했었습니다. И так, совмещая основную работу с Atomi, в течение года, после года, видя то, что мой заработок не растет, я подумала, что, возможно, бизнес Atomi не для меня, и уже хотела все бросить. 음. 하지만, 어, 그만두고 싶었지만, 그냥 그만두기에는 좀 뭔가 될 것 같은 느낌이 있었기 때문에, 제가 자주 가는 센터장님한테, 제가 이 일을 그만두고 싶다. 돈이 안 되는 것 같다라고 말씀을 드렸어요. Мне тогда хотелось бросить бизнес Atomi, но что-то в сердце подсказывало, что это может получиться, что все получится. Я пошла в образовательный центр и сказала руководителю центра о том, что я хочу бросить бизнес. 그때야 처음으로, 세미나 안내를 받게 된 거예요. И тогда в первый раз меня пригласили на семинар. 그분께서 저에게 뭐라고 얘기했냐면, 한 1년만 빠지지 말고 석세스 아카데미를 가라. 그러면 당신과 사업하고 싶은 사람이 최소 5명 정도는 나타날 거다. 이렇게 얘기해 주시더라고요. И что мне тогда сказала руководитель центра? Чтобы я в течение года без пропусков посещала Академию успеха, и тогда появятся 5 партнеров, которые захотят вести со мной бизнес. 그래서 저는 한 1년 정도를 진짜 빠지지 않고 세미나를 다니기 시작했습니다. И я действительно начала в течение года без пропусков посещать семинары. 그랬더니 진짜 저랑 사업하려고 하는 분이 한 3명 정도가 나타났어요. И действительно, после этого времени у меня появилось где-то 3 партнера, которые хотели строить со мной бизнес. 그래서 저는 그분들과 함께 한 2년 정도를 부업으로 진행을 했습니다. И далее с партнерами уже в течение 2 лет мы также взращивали бизнес, и я совмещала Atomi с основной работой. 2년 정도 부업으로 진행한 이유 중에 하나는 저는 그때 당시 생계형 학습지 교사였기 때문에 수입이 전혀 없는 상태였어요. И почему я также продолжала совмещать Atomi с работой? Потому что а, от преподавания у меня был маленький заработок. 그래서 학습지 교사를 일주일에 반은 학습지 교사를 하고 반은 애터미 사업을 부업으로 진행했습니다. Поэтому половину недели я преподавала, вторую половину недели я взращивала бизнес Atomi. 그러다 어느 날 제가 전업을 해야 되겠다라고 결단할 때가 있었는데요. И в один день я приняла решение, что пора сделать Atomi как основной вид моей занятости.
저에게 큰, 이제, 계기가 있었는데, 저희 둘째 딸아이가 제가 일을 하느라고 학습지 수업을 하러 가느라고 저희 둘째 딸아이를 저희 아는, 동네 엄마한테 맡겼었는데, 그 엄마가 저희 아이를 보다가 저희 아이가 그 버스 바퀴에 깔리는 사고가 있었던 거예요. А, и был также переломный момент, почему я решила полностью перейти на бизнес Atomy. Когда я ушла преподавать, я оставила свою дочку соседке, и тогда дочка попала в аварию под автобус. 그때 제가 전업을 안 하고 부업으로 하고 있는 동안 어, 그 상황이 생겼는데요. 더 이상 내가 시스템 소득이 아닌 노동 소득으로 일을 하다간 우리 집에 있을 수 있는 불의의 사고를 대비할 수 없겠다라는 위기감을 절실하게 깨달았습니다. И я тогда поняла, осознала то чувство кризиса, что если я буду дальше продолжать работать на на трудовой доход, то я никогда не смогу участвовать полностью в жизни семьи, если что-то случится. И я решила построить системный доход. 네, 그렇게 결단을 하고 이제 전업으로 이 사업을 본격적으로 시작을 했을 때 저는 중국이 오픈된다는 소식을 듣게 됩니다. И на тот момент я приняла решение, что теперь буду строить только бизнес Atomy. И тогда пошла новость о том, что открывается филиал в Китае. 그때 중국이 오픈된다는 소식을 들었지만 저한테는 아는 인맥이 한 명도 없었어요. Я тогда услышала новость о том, что открывается филиал в Китае, но у меня там не было ни одного знакомого. 애터미 사업을 전업으로 해야 되겠다고 마음 먹고는, 저는 백만갑, 지금 한국에서 말하는 백만갑을 열정적으로 진행을 했습니다. И когда я решила полностью перейти на бизнес Atomy, я начала активно реализовывать Go 100. 음, 그랬기 때문에 백만갑 하러 들어간, 상점 주인이나 아니면 만나는 사람마다, 중국에 아는 인맥이 있으면 소개해달라고 계속 이야기를 했습니다. Я заходила в разные магазины, подходила к разным людям и также их спрашивала о том, есть ли у них знакомые в Китае. 음. 그런데 미용실 원장님께서 아는 중국의 큰 사업을 하고 있는 분을 알고 계시다는 거예요. И один владелец магазина, она сказала, что у нее есть знакомый в Китае, у которого большой бизнес. 그래서 저는 그분께 전화번호 하나를 들고 중국으로 넘어갑니다. И я взяла у нее контакт этого человека и отправилась в Китай. 근데 그때는 중국이 오픈이 되기 전이었고, 오픈되기 전인 나라에 가서 매일, 가서 이제 새로운 사람을 만나서 비전을 이야기해야 되는데, 소개를 해주기로 했던 그분이 엄청 큰 사업을 하는 분이었어요. Когда отправилась в Китай, филиал еще не открылся. Я полетела, чтобы рассказывать людям о видении, рассказывать о бизнесе. И тот человек, контакт которого я получила, оказалось, у него действительно очень большой бизнес. 제가 중국으로 넘어갔을 때 저는 세일즈 마스터였어요. Когда я отправилась в Китай, я была мастером продаж. 그 중국 사업자분이 저에게 뭐라고 하냐면 본사 직원이냐 물어보더라고요. И что спросил у меня тот человек? Он спросил, являюсь ли я сотрудником компании. 저는 본사 직원이 아니고 애터미 사업자다라고 말을 했더니 식사 맛있게 하고 돌아가셔라. 나는 회사와 거래하고 싶다. 이렇게 얘기하더라고요.
Когда я ему сказала, что я не сотрудник компании, я строю бизнес, то он мне ответил, что а, давайте вкусно поедим и потом возвращайтесь обратно. Я хочу разговаривать напрямую с компанией. 짧은 만남으로 그 미팅은 끝났고 그분과 더 이상 연결을 할 수가 없었습니다. И на этом закончилось, на такой короткой встрече, и больше я не могла с ним связаться. 하지만 제가 잘할 수 있는 거가 백만갑이기 때문에 남은 3일 동안 또 중국, 말도 잘 통하지 않은 그곳에서 전단지와 제품을 들고, 백만갑을 시작했습니다. Но я начала делать то, что я делаю хорошо, это выходить на Go100. И оставшиеся 3 дня, которые у меня были в Китае, я брала листовки, буклеты, продукцию и выходила на улицу, даже не зная языка. 그 중국에서, 중국말도 안 되는 상황에서 손짓발짓으로 사람들한테 막 이야기를 하고 있는데 어떤 분이 저한테 오더니 한국말을 하면서 애터미 하는 사람이냐고 물어보는 거예요. Я тогда вышла на улицу без знания языка, пыталась донести людям жестами, и ко мне подошел человек, спросив на корейском, занимаюсь ли я атоми. 본인이 방금 전에 한국에서 하는 애터미 석세스 아카데미를 보고 왔고, 그리고 지금 중국에서 애터미 사업을 하고 싶어서 이제, 알아보고 있는 중인데, 너희들이 애터미 하는 사람이면은 나랑 같이 사업을 하자 하더라고요. И оказалось, что этот человек был в Корее на Академии успеха, сейчас прилетел в Китай и хочет начать вести бизнес Атоми, хочет о нем больше узнать, поэтому спросил у меня, занимаюсь ли я Атоми. 그래서 제가 그때 느꼈습니다. 말이 하나도 안 통해도 제품 때문에, 제품으로 애터미가 되는구나를 느꼈습니다. И я тогда поняла, что даже если мы не понимаем друг друга, но продуктом все ставится на свои места. 그 뒤로 저는 1년 동안 중국을 5번 정도 오가면서 애터미를 중국 사업을 열정적으로 펼쳤습니다. И тогда в течение года я ездила в Китай где-то 5 раз и активно развивала команду там. 하지만 어, 아직 시스템이 만들어지지 않은 상태에서 코로나가 온 거예요. Но на тот момент система еще была не построена, но начался коронавирус. 중국도 오픈이 되지 않고 코로나가 닥친 그 상황에서 뭔가 할 수 있는 거라고는 줌 미팅밖에 없었습니다. Тогда филиал еще пока не открылся официально в Китае, наступил коронавирус, и единственное, что мы могли делать, это встречаться в Zoom. 줌으로 계속 소통하고 또 비전을 전하고 있던 중에 2020년도 7월에 중국이 오픈을 하게 됩니다. И тогда мы проводили встречи в Zoom, и в 2020 году в июле открывается официальный филиал Atomi в Китае. 코로나가 와도 생필품은 판매가 되기 때문에 제품은 계속 중국으로 넘어갔습니다. Так как, несмотря на то, что был коронавирус, но продукция Atomi — это продукция ежедневного пользования, поэтому продукция постоянно отправлялась в Китай. 하지만 제품은 계속 판매가 되고 있긴 했지만 중국에서 이렇다 할 리더는 나오지 않은 상태였어요. Но тогда еще продукция продавалась, но лидера еще пока не выходило. 네. 그래서 다시 이제 재정비를 하고 중국 사업은 중국 사업대로 그냥 계속 시스템을 제가 할 수 있는 대로 돌리고 다시 한국에서 백만갑을 하기 시작했습니다. И я тогда решила, что Китай пусть растет так, как он растет. Я создала там систему, и команда будет расти. И начала также одновременно с этим снова активно выходить на Go100 в Корее.
멀리 가지 않고 저희 집 중심으로 100만 갑을 하기 시작했습니다. Я не ходила куда-то далеко, недалеко от моего дома выходила на Go100. 그러던 중 저희 집 근처에 있는 핸드폰 가게를 들어가게 됐어요. И тогда я как-то зашла в магазин сотовой связи. 그때 한국은 센터에도 갈 수 없게끔 되게 철저하게 코로나 방역 시스템이 만들어졌기 때문에 저는 그 핸드폰 가게에 마스크를 쓰고 들어가서 애터미를 전하고 거기에서 미팅을 하기 시작했습니다. На тот момент были очень строгие карантинные меры, нельзя даже было встречаться в центрах, и я тогда в маске зашла в этот магазин рассказать об атоме. 100만 갑을 하던 중에 그 핸드폰 가게를 왜 들어가게 됐냐면 И почему я тогда зашла в этот магазин? 그 핸드폰 가게에 애터미 제품이 진열이 된 걸 보게 된 거예요. Я увидела, что в том магазине стоит продукция Atomi. 그 핸드폰 가게 사장님한테 애터미에 대한 비전을 전했으나 이분은 애터미에 대한 좋은 긍정적인 반응이 없었습니다. И я рассказала владельцу этого магазина о видении бизнеса, но от него не было а, позитивной отдачи. 오히려 저에게 애터미 하지 말고 돈 안 되는 애터미 하지 말고 어, 보험을 하라고 권유해 주더라고요. Но наоборот, он мне сказал, не занимайтесь Atomi, который не приносит деньги. Лучше займитесь страхованием. 아랑곳하지 않고 저는 그 말을 하든 말든 상관 안 하고 매일 그 핸드폰 가게에 가서 애터미 제품을 전하고 비전을 전하고 애터미 시스템을 전했습니다. Я не приняла всерьез эти слова, для меня это было неважно, то есть я была непоколебима, и после этого я ходила постоянно в этот магазин, чтобы рассказать о видении Atomi. 꼼짝했던 그 사장님께 소개 한 명만 해달라고 이제 매달리기 시작했습니다. И этому владельцу магазина, который никак не реагировал, я попросила, чтобы он меня познакомил хотя бы с одним человеком. 그 사장님은 마지못해 그 자기가 알고 있는 동생인 그 핸드폰 가게 하는 저희 외국인 사장님을 한 명 소개시켜 줬어요. И владелец того магазина нехотя дал мне контакт одного своего друга, иностранца, у которого тоже был магазин. 외국인이지만 한국에서 외국인을 대상으로 핸드폰 가게를 하는 분이셨습니다. Этот человек был иностранцем, у него в Корее был магазин также сотовой связи, которым обычно посещали другие иностранцы. 저는 그분 핸드폰 가게를 찾아갔고 거기서 미팅을 또 100만 애터미를 전하고 애터미 시스템을 전하고 똑같이 애터미 제품을 전달했습니다. Я отправилась в тот магазин, чтобы рассказать об атоме, о системе и о продукте. 이분은 제품을 아주 면밀하고 그러니까 제품에 대해서 되게 구체적으로 알아보고 써보고 만져보고 하더라고요. И этот человек очень тщательно отнесся к изучению продукции, попробовал ее. 그리고 애터미 시스템에 대해서 말씀을 드렸더니 관심을 가지시더라고요. И когда я рассказала о системе Atomi, этот человек заинтересовался. 코로나 시기였기 때문에 온라인으로 박한길 회장님 강의, 또 석세스 아카데미 온라인 세미나 이런 것들을 계속 보게 만들었습니다. Так как на то время был коронавирус, все семинары проходили онлайн, и я показала этому человеку лекции председателя Пакхангиля и видео Академии успеха. 그런데 이 사장님께서 애터미에 대한 비전을 확실하게 느끼시고 한 1년 정도를 계속 세미나와 미팅 시스템에 빠지지 않고 애터미 집중하시더라고요.
И этот человек действительно заинтересовался бизнесом Atomy и в течение года без пропусков смотрел семинары и активно участвовал в системе. 그런데 제가 그 가게, 그 핸드폰 가게에서 되게 중요하게 생각했던 행동이 하나 있습니다. И также было действие, которое было очень важным. 매주 일요일마다 같은 시간에 가서 미팅을 했습니다. Каждое воскресенье в одно и то же время я приходила в этот магазин для встреч. 그랬더니 거기에 어떤 분이 한 명 오시면서 애터미 사업에 관심을 갖기 시작했어요. И тогда пришел человек, который тоже заинтересовался бизнесом Atomy. 같이 미팅을 시작했고 그분이 애터미 사업에 관심이 있어서 사업을 또 진행이 됐습니다. Мы начали вместе проводить консультации, тот человек заинтересовался бизнесом и также начал его развивать. 네, 그 안에서 또 소개로 이어져서 네팔이 펼쳐지고 또 인도가 펼쳐지기 시작했습니다. И так начала расти ветка, приглашали своих знакомых, и тогда появились больше людей с Непала и Индии. 핸드폰 가게를 하던 그 외국인 사장님은 인도로 넘어가서 애터미의 비전과 애터미 시스템을 구축하기 시작했습니다. И владелец первого магазина сотовой связи, который был иностранцем, он отправился в Индию и начал там активно взращивать систему. 그 핸드폰 가게 사장님은 현재 국장님이 되어 계십니다. И сейчас этот человек является мастером Шаронской розы. 그리고 네팔 파트너 사장님은 네팔에 애터미 사업을 전하기 위해 집을 샀습니다. И также в Непале человек для того, чтобы активно вести бизнес Atomy, купил дом. 아직 애터미는 네팔에 오픈이 되지 않은 상태예요. Сейчас пока Atomy не открыл официального филиала в Непале. 그렇지만 네팔 사람들은 애터미 제품에 거의 미쳐 있습니다. Но люди там очень любят продукцию Atomy. 제가 네팔에 가면 저는 스킨 닥터가 됩니다. И когда я туда летаю, я становлюсь, я как доктор кожи. 트러블이 생긴 피부, 또 칙칙한 피부를 가진 분들이 저에게 와서 어떻게 하면 너처럼 될 수 있니? 하고 물어봅니다. Когда я отправляюсь в Непал, люди, у которых проблемная кожа, тусклая кожа, они всегда ко мне подходят и спрашивают, как сделать кожу такой, как у тебя. 제가 지금 현재 56살인데요. 제 나이를 이야기하면 놀래더라고요. Сейчас мне 56 лет, и когда я озвучиваю свой возраст, люди удивляются. 그렇게 네팔이 확장이 되는 가운데, 본사에 있는 우리, 글로벌 총괄 이사님과 미팅을 또 하게 되었습니다. И тогда, когда начала активно развиваться команда в Непале, я встретилась с генеральным директором Atomy. 글로벌 오픈을 하는 기준이 회원 10,000명에 월 매출 2억 정도가 될 때 그 오픈을 검토한다고 하더라고요. И он сказал, что для того, чтобы филиал открылся в какой-либо стране, для этого нужно, чтобы зарегистрированных людей было более 10 тысяч и товарооборот более 200 миллионов вон. 저희 그룹이, 2억까지는 마치진 아직 못하지만 그래도 5% 정도는 지금 진행이 돼가고 있습니다. Конечно, наша команда пока не делает товарооборот в 200 миллионов вон, но примерно от этого 5% товарооборот идет. 이 기준을 맞춰온 나라가 몽골이라고 하더라고요. И страна, которая попала под этот критерий,
оказалась Монголия. 저희도 네팔 오픈을 향해서 진짜 무섭게 예, 소비자를 구축하고 시스템을 만들고 있습니다. И мы также для того, чтобы открылся филиал в Непале, активно взращиваем команду и внедряем систему. 음, 여기 지금 리더이신 이주연 본부장님도 이제 중산층을 공략해야 된다고 제 강의에서 본부장님 강의에서 들었었는데요. И также я слышала лекцию здесь присутствующего стар-мастера Ли Джуйон, которая говорила, что теперь нужно активно целиться на высший средний класс. 줌으로 진행하고 있던 중국도 사업이 확장되기 시작했습니다. И также команда потребителей в Китае, с которыми мы проводили консультации через Zoom, также начала расти. 작년이 중국 오픈 5주년이 되는 날이었습니다. В прошлом, 였습니다. в прошлом году прошло пятилетие со дня открытия филиала в Китае. 중국은 오픈된 지 5년 만에, 6년 만에 임페리얼 마스터가 나왔습니다. И получается, в Китае спустя 6 лет после открытия официального филиала появился Imperial Master. 작년 5주년 때 저는 중국에 있는 소비자, 사업자 모두 초대해서 자리가 없는데도 그 세미나를 참석을 했었습니다. И в прошлом году на празднование пятилетия я пригласила своих партнеров, потребителей, и даже не было места в зале, но все равно мы присутствовали. 열정 하나만 갖고 참석했어요. Имея такое страстное желание, энтузиазм, мы активно принимали участие. 그때 왔던 몇몇 분들이 비전을 받고 집으로 돌아가 애터미에 대해서 알아보기 시작했습니다. И тогда несколько человек, которые были на семинаре, а, увидели, почувствовали видение бизнеса Atomi, и после того, как семинар закончился, они начали больше об этом узнавать. 처음부터 긍정적이진 않았지만 제가 거의 2달에 한 번씩 중국을 방문하면서 이분들이 생각이 조금씩 바뀌기 시작했습니다. Конечно, не с самого начала они относились совсем положительно, но я летала в Китай где-то раз в 2 месяца и постоянно с ними общалась. 네, 저는 2달에 한 번씩 중국에 갈 때마다 꼭 세미나 장소에서 저희 파트너들을 만납니다. И когда я летала так раз в 2 месяца, обязательно встречалась с партнерами на семинаре. 세미나 장소에 만나서 애프터 미팅을 하고 그리고 그들이 살고 있는 동네로 다시 이동합니다. Мы встречались на семинаре, также проводили встречу после и потом отправлялись в тот регион, где они живут. 정기적이고 주기적인 저의 중국 일정으로 인해서 거기에 인테리어 가게를 크게 하는 사업자, 또 커튼 가게를 크게 하는 사업자, 또 뷰티샵을 크게 하는 사업자분들이 요번에 관심을 갖게 됐고 사업에 동참하기 시작했습니다. И благодаря постоянной системе вскоре появились люди в Китае, владелец бизнеса штор, владелец интерьерного бизнеса, владелец салона красоты, и они все начали также интересоваться бизнесом Atomi. 거의 모두 저희 제품에 반해서 사업을 진행하고 있는 중국 사업자들입니다. И большинство из них влюбились сначала в продукцию и на данный момент являются партнерами. 그래서 그 사업자들이 이번 6월에 모두 다 직급 도전을 준비하고 있습니다. И эти партнеры в этом году в июне готовятся к повышению уровня. 지금 저는 6월 하반기에 또 본부장 유지 준비를 하고 있는데요. И я также
во второй период июня готовлюсь подтвердить уровень стармастера. 그리고 리더스 클럽 도전도 같이 하고 있습니다. И также планирую войти в лидерский клуб. 저희가 사업한 연차에 비해서 저는 승급 속도가 꽤 느린 편입니다. И на самом деле, по сравнению с тем, сколько я в бизнесе и как я повышаюсь по уровням, это немного медленно. 오토 판매사는 전업으로 이제 사업을 시작할 때부터 오토 판매사가 되었지만 그 이후에 오토 팀장, 또 국장, 또 본부장이 될 때까지는 많은 시간이 필요했습니다. Автомастером продаж я стала после того, как начала вести бизнес Atomi, то есть когда полностью занялась бизнесом Atomi, оставила остальную работу. И для того, чтобы потом стать автобриллиантовым мастером, автомастером Шаронской розы, потребовалось очень много времени. 제가 올 1월 달에 첫 본부장 승급을 했는데요. В этом году, в январе, я получила новый уровень стармастера. 그 도전하기 1년 전부터 제가 스폰서들과 소통하기 시작했습니다. И за год до этого повышения я начала активно общаться со спонсорами. 이주연 본부장님 요 산하는 스폰서와 파트너를 잘 연결하는 그 중요성을 계속적으로 교육을 하는 걸로 알고 있어요. И я знаю, что ваша команда активно также то есть делает акцент на общение спонсора и партнера. 과거에 저는 스폰서와의 소통을 두려워했던 사람 중에 하나입니다. На самом деле раньше я боялась общаться со спонсором. 하지만 제가 본부장이 되기 1년 전부터 스폰서들께 제 상황을 상담을 하고 제가 어떻게 사업을 전개해야 되는지 깊이 있는 상담을 하기 시작했습니다. Но за год до повышения на стармастера я начала активнее общаться, рассказывать о том, как я веду бизнес, вводить в подробный курс дела, и чтобы еще больше развивать бизнес. 그때야 제 계보도를 펼치고 스폰서들께 제 문제점을 상담하고 그리고 어떻게 일해야 되는지 배워나갔습니다. И тогда я начала еще больше узнавать, смотря на свою структуру, какие у меня есть недочеты, что мне нужно изменить и что мне нужно сделать. 그리고 스폰서와 파트너와 제가 공동의 목표를 가졌습니다. И тогда я поставила общую цель. 딱 1년 안에 본부장으로 승급하겠다. 우리 제 산하에 있는 모든 멤버들이 한 단계씩 성장하자가 1년 동안 외치고 다닌 저의 목표였습니다. И я поставила цель, рассказала о ней спонсорам, партнерам, что через год я стану стар-мастером, и каждый партнер в моей команде также повысится на один уровень. 같은 목표를 갖고 외치고 사업자들을 만나고 또 계속 지속적인 상담을 하다 보니 조직이 보이기 시작했어요. И таким образом, имея общую цель, активно взращивая бизнес, встречаясь, консультируясь, 그래서 1월에 승급을 했고 또 딱 6개월 만에 그 직급을 유지하게 됐습니다. эта цель начала становиться все более реалистичнее. И действительно, через год, в январе этого года, цель осуществилась, и спустя 6 месяцев, в июне, я уже подтверждаю этот уровень. 직급을 도전하면서 많은 것들을 배우게 됩니다. И когда мы повышаем уровень, мы действительно очень многому учимся. 내 좌우 계보에 어디가 문제고 어떻게 일을 해야 되는지를 파악할 수가 있게 됩니다.
Мы можем определить, где есть проблема с левой и с правой ветки. 첫 직급 도전인 세일즈 마스터부터 여러분들 머릿속에는 조직도가 그려져야 됩니다. Когда вы начинаете этот путь с мастера продаж, вы должны уметь представлять, рисовать вашу структуру. 내 계보에 있는 분들과 직급 상담을 하다 보면은 내 코어가 될 사람들을 찾을 수가 있어요. Когда вы начнете консультироваться с людьми, с которыми вы хотите расти вместе, то находится этот человек. 그런데 그 직급에서 그 코어를 찾을 때 그냥 바로 직급을 가는 게 아니라 이 파트너들을 2번 수당 받는 사람들, 한 달에 2번 수당 받는 사람이면 이 분들을 한 달에 4번 수당 받는 목표를 세워서 같이 달리기 시작해야 됩니다. И, конечно, когда мы находим этого человека, мы не сразу идем на мастера продаж или повышение уровня. Если этот человек там 2 раза в месяц получает выплату, то поставить цель 4 раза в месяц ее получать и так расти шаг за шагом. 그 코어로 선정한 그 사람들이 매월 10%씩 성장하게끔 후원 미팅을 아끼지 말아야 됩니다. И также мы не должны скупиться на консультации. Консультации должны быть постоянные, чтобы у этих людей основных постоянно происходил рост. 매월 10%씩의 목표를 갖고 매월 10%씩 성장한다면 딱 1년 후부터는 오토 판매사가 되는 그림이 나옵니다. И если вы будете ставить цель, чтобы ежемесячно расти на 10%, становиться лучше на 10%, то тогда через год этот человек станет автомастером продаж. 그리고 여기에 이미 오토 판매사이신 분들은 오토 팀장의 구도를 갖고 일하시기 시작하셔야 됩니다. И если у вас уже если вы уже стали автомастером продаж, тогда вы должны поставить себе следующую цель — автобриллиантовый мастер. 오토 세일즈 마스터에 안착이 돼 있고 더 이상 성장을 안 하면 파트너들이 힘들어집니다. Если мы, дойдя до автомастера продаж, остановимся на этом уровне и не будем больше расти, то нашим партнерам станет тяжело. 내가 성장해야 파트너들도 같이 성장하게 돼 있어요. Потому что если я буду расти, будут расти и мои партнеры. 네. 우리 사장님들도 우리 스폰서님들과 또 파트너들과 조직 상담, 계보도 상담을 아주 자주 많이 하시기를 바라겠습니다. И поэтому я вам желаю, чтобы вы со своим спонсором, со своими партнерами как можно чаще проводили консультации, обсуждали вашу структуру. 제가 성장 속도가 느렸던 건 스폰서와의 소통, 그리고 계보도 상담, 이것을 안 했기 때문이에요. И причина, по которой я так медленно продвигалась, росла в бизнесе, это то, что я мало общалась со спонсором и не вырисовывала, не анализировала свою структуру. 제가 이 방에 들어오기 전에 저희 여기 그룹의 장한심 스타마스터님의 강의를 들었는데요. 그분께서 얘기하시더라고요. 무조건 예스 해라. И до сегодняшнего семинара я также видела лекцию на Global семинаре стармастера Чан Аншим, и на которой она сказала, что в любом случае говорить «да». 저도 본부장 입장에서 파트너들이랑 소통할 때 노라고 하는 파트너들이랑은요, 얘기하기가 어렵더라고요. И мне как спонсору также тяжело общаться с партнерами, которые на все говорят «нет». 네트워크 사업에서 가장 중요한 포인트가 바로 예스입니다. В сетевом бизнесе очень важный пункт — это говорить «да». 네. 저는 여기까지 강의를 마치고요. 제가 예전에 제 얼굴 사진을 보여드리고, 예, 제가 또 글로벌 멤버들 영상 조금 보여드리고 마무리 짓도록 하겠습니다.
На сегодня я закончу лекцию и хочу вам показать мою фотографию до и после, и также показать видео глобальных партнеров. 음, 요 사진은 저희 아이가, 사고 났던 저희 아이인데요. 아까 얘기해드렸던 사고 났던 저희 둘째 딸 아이인데, 해모임으로 키웠는데요. 키가 170이나 됩니다. Это моя дочь, которая попала в аварию. Она росла на хемохим, и сейчас у нее рост 172 сантиметра. 왼쪽에 있는 이 기구가, 척추를 보호하는 기구였어요. И слева на фотографии вы видите корсет, который удерживал а, минуточку, 척추, позвоночник. Позвоночник. 허리. 네. 자, 그리고 저에게 애터미를 반대하던 저희 언니는 애터미에서 꿈을 이룬 샤론 오즈 마스터입니다. И также сестра, которая была против Атоми, сейчас она является мастером Шаронской розы. 애터미언즈 애터미 가수 애터미언즈 아무튼 그 말 못하겠다. 아무튼 가수 선발대회 4명을 했는데 그 4인에 뽑혀가지고 무대에서 애터미 본사 무대에서 노래하는 장면이에요. И эта фотография был конкурс, отбор 4 певцов Атоми, и она была выбрана и пела на сцене. 네, 제가 시스템에 들어가면서부터는 회사에서 주관하는 모든 세미나는 다 갔을 때였는데요. 이때부터 저는 제 몸을 다 파란색으로 물들였습니다. И тогда, когда я начала активно взращивать бизнес, я принимала участие во всей системе компании, которая была. 왼쪽은 네팔, 오른쪽은 인도 사업자들입니다. На фотографии слева это партнеры из Непала, справа с Индии. 그리고 센터를 오픈하고 본사에서 100만 갑 우수센터 6회나 선정되는 그런 일도 있었습니다. И также после того, как я открыла центр, наш центр становился 6 раз лучшим центром в программе Go100. 네트워크 사업은 교육 사업이기 때문에 저의 센터 내에서 교육하는 강사들을 키우는 데 또 저는 집중하고 있습니다. Так как основная задача центров это обучение, поэтому мы делаем акцент на обучение, взращивание лекторов. 그리고 이건 저의 얼굴입니다. А это мое лицо. 점을 빼러 갔다가 얼굴에 이렇게 기미가 잔뜩 올라왔던 피부인데요. 앱솔루트와 시너지 앰플과 부스터로 지금의 제 얼굴이 된 겁니다. Тогда я пошла удалить родинку, и мое лицо покрылось такими пигментными пятнами. Но благодаря Абсолюту, Синергии Ампулам и Бустеру сейчас я имею вот такое лицо, которое вы видите. 자, 이거는 이번에 중국 석세스 세미나에 가서 박한규 회장님의 강의를 캡처한 사진입니다. Это я сфотографировала экран, который был в этот раз на Академии успеха на лекции Академии успеха в Китае на лекции председателя Пахангиля. 사업자의 기본은 제품 애용과 연결이라고 계속 얘기하고 계십니다. И он постоянно говорил о том, что основное для партнеров это любить и использовать продукцию и также соединение, связь. 네, 이건 회장님이 드시고 있는 저희 회사 제품이 가지수예요. И на фотографии вы видите БАДы, которые принимает председатель. 그리고 이제 이것도 네팔 사진인데 저희가 이제 네팔을 지금 제가 3회 갔을 때 이렇게 조직이 성장한 사진입니다. Это фотография с Непала. На тот момент это был мой 3-й визит, и вот уже столько людей было. 자, 이거는 저희 애터미 부스터, 두피 스캐너를 해드리고 팩을 하고 설명하는 장면입니다.
На видео вы видите, как я провожу программу по уходу за кожей лица и также рассказываю про уход кожи головы. 중국 세미나에 티켓 없이 가가지고 표를 구하는 장면입니다. На этой фотографии мы на семинаре в Китае отправились туда без билетов и вот на месте их ищем. 자, 여기는 중국 5주년 석스 영상입니다. Это фотография с пятилетия открытия Китая, Академии успеха. 첫 번째 임페리얼 마스터가 나오는 장면이죠. Когда вышел первый Imperial Master. 네. 자, 공유 중지할게요. 어, 영상을 먼저 보여드렸어야 되는데 늦게 보여드렸고요. 아무튼 제가 사업해온 과정을 여러분들께 전달을 해드렸는데 저 같은 사람도 스타마스터가 됐으니 여기 계신 분들은 누구나 다 스타마스터가 될 수 있습니다. 열정 하나로 그리고 사람들 많이 만나시면서 그리고 될 수 있다는 믿음으로 사업 전개하시면 누구나 다 정상에서 만날 수 있습니다. 감사합니다. Сегодня я рассказала о том, как проходил мой этап роста в Атоме. И если такой человек, как и я, дошел до этого результата, то значит каждый из вас, тем более, это сможет. Главное, верьте в себя, верьте в то, что вы сможете это сделать. И продолжайте это делать, тогда каждый сможет дойти до вершины. Спасибо всем за внимание. Да, спасибо огромное, Любовь. 네, 스타마스터님 감사합니다. 오늘 또 시간도 찾아주시고 또 강의해 주셔서 이렇게 우리한테도 도움이 많이 될 것 같아요. 저한테 도움이 되는데 다른 사람한테도 같이 도움이 될 것 같습니다. 그리고 혹시 질문이 더 있었으면은 제가 한번 찾아보겠습니다. 질문 있었으면 질문 더 드리겠습니다. Так, спасибо большое нашему стармастеру за сегодняшний наш Zoom-семинар. Было очень познавательно, да, думаю, потому что найти партнеров, да, в другой стране это нелегко. Это вообще нелегко из-за языкового барьера и из-за других проблем, которые могут возникнуть. Итак, посмотрим, если есть какие-нибудь вопросы. Тогда можем задать. Любовь, там есть один вопрос. Как в дальнейшем преодолели языковой барьер и разговариваете ли сейчас на китайском? Я сейчас его переведу. 음. 그 본부장님 질문이 여기 하나 있는데요. 네. 그 중국에서 언어 네. 장벽을 어떻게 그 됐는지, 그 지금 중국어를 하시는지. 아니요, 중국어 못하고요. 중국어 못하고 한국에서 중국 분을 한 분을 찾았습니다. Да. Ответ Star мастера, что сейчас она китайский тоже не знает. Она нашла в Корее человека из Китая, который знает корейский язык. 그리고 그분을 계속 잘 알아듣지 못하지만 한국 세미나를 안내를 했어요. И вначале этот человек не все понимал, но постоянно я его приглашала на семинары в Корее. Мгм. Спасибо, 감사합니다. Да, еще вижу в комментариях, что написано на английском. Думаю, что это партнеры. Не знаю откуда, да, но они пишут на английском. Думаю, что в скором, да, попросим нашего стармастера Ли Чуёнг, если будет возможность, это поставить на английском как-то в YouTube, чтобы и они смогли как-то услышать, послушать нас. Думаю, что такие шансы, которые есть у нас, да, каждую неделю проводить на русском языке, думаю, что нет для англоязычных, тех, которые говорят только на английском. Поэтому очень благодарна мастеру Ли Джуйон, стармастеру, за то, что она организовала такой Zoom-семинар.
которую мы можем там беспрепятственно зайти и посмотреть. Спасибо всем огромное за то, что сегодня вошли в наш Zoom-семинар. Благодарю и надеюсь, что вы для себя что-то новое услышали и набрали себе вот какое-то вот вдохновение или что-то в этом роде, да, можно сказать. 네, 스타마스터님 오늘 강의해 주셔서 너무 감사하고요. 네, 다음에도 보면 너무 좋을 것 같아요. 아, 이렇게. 저도요. 네. 네, 다음에도 뵙겠습니다. 네, 네, 감사합니다. Всем 네, спасибо. 감사합니다. Да, всем спасибо. 감사합니다. Пока-пока. До следующей недели.